Я много чего могу высказать по поводу наших западных оппонентов, которые как следует поиздевались над российским спортом и которые таки добились своего в плане срыва нормального участия наших спортсменов в Олимпиаде. Желающих высказаться про несправедливость и двойные стандарты и так набрался целый Facebook, и это хорошо и правильно. Но я сейчас хочу поговорить о других вещах, которые мне представляются намного более важными, чем написание или выкрикивание ритуальных проклятий в адрес условного МОК, Маккейна или Макларена. Тут стоит поговорить о наших родных чиновниках. Меня очень сильно раздражает та волна, которая сейчас идет в СМИ и соцсетях на тему того, что вот, у нас украли Олимпиаду, нас обидели, над нами издеваются по политическим причинам, и все было решено и понятно заранее. Я вижу в этой эмоциональной волне очень тупую и очень наглую попытку отмазать наших чиновников от спорта и спасти их шкуры, должности, жирные зарплаты и еще более жирные премии от последствий того чудовищного провала, соавторами которого они стали. Если говорить, что судьба российской сборной была предрешена по политическим причинам, это же получается, что Мутко не виноват, его засудили. И вот уже явный провал и идиотизм российских спортивных чиновников незаметно трансформируется в подвиг людей, которых засудили ни за что и обидели из-за Крыма, Сирии, Украины и вообще из-за Путина. А они сами ни в чем не виноваты, а во всем виноваты проклятые Янки и МОК. Нет уж, виноваты все. И Янки, и МОК, и Мутко, отставки которого я требовал еще год назад. Еще раз, виноваты все. Не надо говорить, что наши чиновники от спорта пострадали из-за политических козней и все. Политические козни были бы абсолютно невозможны, если бы Мутко и компания относились бы к своим обязанностям хоть сколь-нибудь серьезно. Мутко и его коллеги по Минспорту и Олимпийскому комитету – это одна ходячая халатность. Есть такая хорошая русская поговорка: «Дураков и в церкви бьют». А большой спорт, как и большая политика, это вам не церковь, а вполне себе колизей с гладиаторами и трупами, в котором фейерплей вообще не предусмотрен. Все разговоры о том, что все было изначально плохо и что ничего изначально было сделать нельзя, это чушь и ложь. Еще раз, это чушь и ложь, и независимо от того, что по этому поводу вам скажут чиновники или журналисты. Давайте я вам покажу на конкретном примере, на что я намекаю. Как вы думаете, хотел бы Вашингтон лишить Россию 50 миллиардов долларов? Да или нет? Ну, за Крым, за Сирию, за Украину, за поведение Путина, в конце концов. Думаю, что очень хотел бы. Ну, хорошо. А привязать ограбление России на 50 миллиардов долларов к возможности арестовать российские активы за рубежом хотел бы? 100% хотел. А соединить все это дело с местью за Ходорковского и ЮКОС, которые так и не продали американцам. Ну, вот гарантированно. Если кто забыл, то не так давно голландский суд первой инстанции в нарушении всех мыслимых и немыслимых правовых норм постановил, что Россия должна возместить акционерам ЮКОСа 50 миллиардов долларов. И это так, для начала. Помните, как радовались наши соседи по глобусу из Киева? А чем закончилась вся эта история? Казалось бы, политический заказ очевиден. Возможность нанести серьезный экономический ущерб России и даже затруднить на долгие годы российскую внешнеэкономическую деятельность – это ведь гораздо круче, чем отстранить сборную от Олимпиады. Судиться предстояло в голландском суде, при том, что там в правительстве страшные русофобы, и оно само все в кармане у Вашингтона. Что нужно было сделать? Уйти, гордо хлопнув дверью, пустить по всем телеканалам сюжеты о том, какой несправедливый западный суд, и самим порвать все внешнеэкономические связи, чтобы нам активы за рубежом не арестовали. Так надо было поступить? К счастью, руководство страны поступило умнее. И кое-кому в Минфине и Минюсте были выписаны с самого верху лечебные, как бы это сказать политкорректно, назовем это лечебные корректирующие указания. Выписаны в больших количествах и в рекордно короткие сроки. После этого и позиция адвокатов России изменилась, и экспертов начали привлекать нормальных, и нужные наборы документов и аргументов нашлись даже для голландских судей. Акционеры ЮКОСа проиграли в итоге это дело, а потом проиграли все аналогичные иски во всех западных судах, от Франции и до Канады. Это произошло не потому, что Запад вдруг нас резко полюбил, а потому что к делу привлекли профессионалов и как следует их замотивировали.
К моменту, когда МОК принимал решение о том, чтобы забанить российскую сборную, на Макларене уже должно было висеть несколько десятков, если не сотен исков о защите чести, достоинства и деловой репутации. То, что наши спортивные чиновники пытались решить вопрос как-то дипломатично и не хотели портить отношения с западными коллегами, это или предательство, или идиотизм, или полная профнепригодность. На самом Международном олимпийском комитете должно было висеть столько исков, чтобы у них все деньги уходили исключительно на адвокатов. Аналогичные иски должны были быть предъявлены всем до единого западным СМИ, которые тиражировали клеветнические материалы в адрес российских спортсменов. И это только то, что можно было сделать на формальном уровне. Я уже не говорю о применении метода ПАССЕ, который прекрасно обкатал Володин на примере бюджета Совета Европы. МОК должен был знать, что за любые художества он заплатит прямыми денежными потерями. Все федерации зимних видов спорта должны были четко осознавать эту угрозу. И это, опять же, только малая толика из того, что могло сделать и вообще не сделало сообщество российских спортивных чиновников, предпочтя мирно договариваться с нашими дорогими западными партнерами. Ну как, договорились? Я не хочу, чтобы из-за Мутко, из-за проигравших все и вся чиновников страдали наши спортсмены. Это как минимум несправедливо. Я знаю, что многие требуют бойкота Олимпиады, и эмоционально это можно понять. Но мне все-таки ближе позиция тех, кто воспринимает пример того, как наши спортсмены уже выступали и побеждали под нейтральным флагом. И я сейчас не про Олимпиаду 92 года в Барселоне, где наша команда заняла уверенное первое место. Я про другой пример. 1942 год. Оккупированный Киев. Футбольная команда «Старт», собранная из советских футболистов, играет и побеждает в борьбе с нацистскими и бандеровскими командами. Побеждает абсолютно во всех матчах. После победы в последней игре, которая потом была названа матчем смерти, участники команды были отправлены в лагеря и многие были расстреляны. Я не вижу в том выступлении советских футболистов предательства. Я вижу подвиг. И я против того, чтобы лишать их потомков возможности этот подвиг повторить в Южной Корее.